Здравствуйте. И вам не хворать. Как ваши дела? Лучше всех. Нет, вот вам. Что, жарко у вас там? Или Ой. что? Что вы, что вы сегодня? Жарко. Так Я... вы окно откройте, что-то сидите там в комнате. Все открыто, окна на одну сторону, никуда не помогает. В Там дождик, когда пойдет, а он падал уже второй день, только он... играет с нами, заигрывает. Это какой регион? Это Москва. А, Москва. Да. Так у вас там всегда прохладно раньше было, как так? Слушай, я сам удивляюсь, прям Африка какая-то. У нас змеи появились там, где их никогда не было. Так а кто виноват? Может это что-то... не знаю. А кто виноват, Путин? Я шучу. Не, это, я, я думаю, бандеры. А, да, да, Путин и Бандер, они оба, блядь, поймали змеи и выпустили у нас видите. Где же? Сто процентов. Да, да, да. Вот. Путину это зеленый билет дам, чтобы они приехали со змеями со своими. Так зеленый это Кадырову. Ну, зеленый билет, в принципе, это, ну, я грин-карту, чтобы приехали и змеи выпустили. А Кадыров это, ох, это темная лошадка <свист> российской политики. А <свист> это следующий президент России, ты что? А ты ты что? Так не говори. Да, да, Даже так. Не да. не по Так, -по Попомнишь мои слова. Да, конечно. Даже близкого не будет. Там да, вам бы хоть бы этого пережить. <свист> Не, ну я помоложе его лет на 40, поэтому думаю, все-таки я его вижу. <laisser> <info> да так же думали те, которые поехали в Сирию воевать, да на Донбасс. Обратно приехали в, в этих в цинковых чемоданах. Да откуда у тебя такая интересная информация? В смысле, откуда вам? Ну, в Сирии три человек человека погибло. Три человека погибло? Ну да, пилота сбили. А нет, да, этот пилота. Вагнера ЧВК, которые размазали там по этой, по пустыне, ты не в курсе? Кого, кого? ЧВК Вагнера. ЧВК Вагнера, это что такое? А. а вот эти вот, которые, даже если взять, как не боевые потери, ваш самолет, который с этим, с оркестром каким-то там вашим булькнул воду, вы забыли уже, что ли? Ну, нет, не помню, не забыл. И помню. этих не помните? Ну он-то бахнул-то не в Сирии, а уже приехал. Ну так он же в Сирию летел. Если бы не в Сирию не летал бы не бахнул бы. Конечно, просто там никакого не было попадания, никого ничего. Так Нет. а и а в Украине, которые там без ножек, без ручек. Обгорелые бурятские танкисты. Этих тоже? не было? Бурятские танкисты. Ну что, Кобзон кому приезжал, ты забыл уже? Проведывал. Бурятские танкисты. Только к ним. Блин, бурятские танкисты. Что ж там был придумано? Бурятия армия вообще есть. Ну, не знаю, это же Россия вроде бы, Бурятия. Или нет? Или уже вышла из состава России? наоборот, все к нам рвутся. А кто это рвется, к вам скажи мне? А все? Ну, например, это все, это как никто вообще. <связывая> ну и бурятские танкисты тоже никто. Это мем такой. Это какой мем? Я так тебе говорю, так? Это, это факт просто. Блин, Откуда у тебя такая информация? То есть тебе сказал телевизор, ты поверил? То есть ты думаешь, Кобзон участвовал в съемках постановочных с этим бурятским обгоревшим танкистом, да? Кобзон? Кобзон. Я услышал, что Кобзон там был. Ну, есть видео полностью, где он приезжает, общается с этим. чтобы не уходить, я сейчас YouTube открою. Кобзон. Открой. Вот сфра... Кобзон и там напиши там. Танкист бурятский. Пожалуйста, сразу увидишь. Ну что? А вот и бурятский танк вижу, вижу, <свистит> вижу. <свистит> Ну как? Оказывается, правда. Видишь? <свистит> Сука, бля, я... Чужих это лучше снимали. Думаешь, все-таки в этом Голливуде, да? Ну, вот бля, же ж, блин, что в... творят? В Голливуде, ну это ж пиздец, там же, блядь, прям гудроном намазано все. Не, ну а ты, ты бы в танке погорел бы, тебя бы не так намазали, как ты хотел. Бля, слава богу, бог мил. Ну, думаешь, врут все, да? Все как бы накручивают. Ну, что наш там воюют, по-любому. Что по-любому? По-любому, да, воюют. Нет, по-любому накручивают. То есть врут, не воюют. Российские войска регулярные? Конечно, нет. Ну, конечно, регу... какие же регулярные. Я не знаю, какие. Какие у вас там регулярные, какие нерегулярные? Граждане Российской Федерации. С российскими танками, российскими автоматами, российскими буками. Ну, это кто? Танки это Россия. армия России или не армия? Как вас там определить? Нет, что значит, как определить? Есть армия, есть не армия. армия нет, там... Есть граждане России, есть не граждане России. Граждане России это. Крым граждане России. Зак... О... Оккупировали, да Но в тот момент вы тоже называли их зелеными человечками Я Чего сейчас... вы всегда этим воевать в открытую? Скажите, Кацапу, чего вы такие ссыкливые? Да не, наоборот, мы ждали, что сейчас Украина Как раз своими танками, дивизиями Начнет Крым давить, и мы убежим То есть вызовем огонь на себя А получилось, как бы она даже не пошла в атаку Ну, так ну, на... мы собираем силы потихоньку, ребята Все нормально с нашими <с союзниками Я где вас союзники? американцы. Вот нам джевелины а -а -а. дали, кстати, чтобы а -а -а. уже бурятские танкисты не горели, а испепеляли сразу. Я понял, да, да. Ты да. знаешь, как Джевелин прилетает и прямо в башенку, в макушечку, хлоп, и нету российского. Их там нет, а вас там и так нету, а после попадания Джевелина вообще нету. О, видишь, ты уже определяешься, что нас там нет. Ну, после попадания Джевелина, конечно. Сколько там Джевелинов-то у вас в Украине. Там Один? как раз по количеству ваших танков, которые могут завестись. Да ты чего? У нас все танки заводятся. Так, а, а что, армата дымилась на параде уже второй раз? Покают сзади, они невидимки одеваются. А чего, чего армата не завелась на параде, ты скажи? Ну, точнее, дымилась там, горела, не заводилась. И... Блин, ты как будто бы не в России живешь. Не, ну тогда ты, ты открой уже YouTube и посмотри, где он там дымил и горел. Ну, тащили буксиром его, ты что, не видел, что ли? Ты, ты че, ёпта? Отч... На параде, ёпта, на параде. YouTube, вот я Ютуб посмотрел, теперь ты открой Ютуб, посмотри. Открыл, От... посмотрел? Откры... И один год, и второй год. Блядь, что вам там показывают? Охуеть, блядь. Я приятель шутил, что у вас это, где в Чернобыле стоял вот этот вот э, дальний перехват, вот этот вот там, стена, ты говорит, Бля, ее назад повернули, ее там мозг облучают и Думаешь, это, такие облучают мозг? Ну? Понимаешь, наверное, это факт. Ну, ты открой, YouTube, там этот парад, блядь, в онлайне идет. Где там? У да, вас у... до сих пор парад в онлайне, что ли? Что до сих пор? До сих пор парад в онлайн идет, уже давно 9 мая кончилось. Ты не слышишь, что я тебе говорю? Ну ты мне заговоришь, там парад в онлайн идет. Парад там в онлайн идет, без перерыва. Где там кого тащат на буксире? Ну так а вот ты хотел, чтобы вам показали, как вы обсираетесь жиденько или что? Конечно, не показывали в прямом эфире. Просто не доехал танк и все, вот и все. Не смог завестись. Понятно, он, его не показывали. Показывают другие танки, которые завелись и поехали. Слушай, ну это все понятно. Слушай, скажи, то есть. Ты, ты, подожди секунду. То есть ты считаешь, если ты теперь будешь морозиться, да? То есть, типа этого всего не было, то это типа прокатит, да? А ты считаешь, что если ты говоришь хуйню, которая никогда не существовала, то это прокатит, и я в это поверю. Ну как это не существовало? Если это уже факт, свершившийся. Скажи, Крым, вы... подожди, подожди не, не подгорай, секунду. Скажи, секунду, Крым вы оккупировали? Нет. Это вопрос. Мы как себе это забрали, нет? как исконно русскую территорию. Ну забрали, оккупировали, это то же самое, это оккупация. Можете назвать как-то забрали, а от... отхватили, не взяли пососать в рот, это не имеет значения, как вы назовете. Крым оккупирован сейчас. Санкции нет. на вас наложили или не наложили? Никто, и санкции не наложили. У нас санкции какие-то есть, но бля, мне вообще похуй на них. А, а, нет, а тебе понятно, у тебя ты голый босс, и что у тебя может быть? Конечно, тебе <связывая> Сука, нищий Ну, б... не, ну смотри, у тебя даже нет возможности купить себе кондиционер. Ты сидишь потное российское чмо, которое делает вид, что ничего не, не понимает и не знает. Пытается выставить но себя каким-то несведущим, а нас как бы там облучают. Ты скажи, почему вы тогда вот такой жопе там сидите? Что случилось? В какой мы жопе сидим? Мне интересно. Ну вот в той жопе, где, где тебе жарко. И... Ж... Смотри, в той жопе, где тебе темно и жарко вот сейчас. Вот где ты сейчас находишься? Где? Почему у тебя нету 500 долларов на кондиционер, что ли? А, я тебе скажу честно, у меня нет 500 долларов на кондиционер. А да. на что у тебя есть? У меня есть 500 долларов на блять, я на даже. На нихуя, я 500 понимаю. 500 долларов у нас уже хуйча купишь На ну, за 500 долларов, блять. Ну, мобильный телефон. Угу. Какой у тебя телефон можешь похвастаться? Я тебе своим похвастаюсь. IPhone, iPhone 10 не там у iPhone 10. Это 100 iPhone 10. Какой iPhone 10? У меня китайский телефон нормальный. Huawei P 10. Я тебе могу показать. Я свой, тоже. покажи, свой покажи мне свой калькулял. Кно, кнопочки. Nokia 3310, я так понимаю. Да, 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 да. Вот. Sony? Да, ты представляешь? А ну, а ну, покажи, покажи той стороной. За сколько им уже лет? Пять? Четыре. Четыре года. Ну, еще, норм, еще походит, нормально годится. Это Xperia, наверное, какая-то. За 100 долларов? Это один. Ну почему? Он? Или за 10 1. долларов, за сколько? То есть как раз 4 года, смотри, юбилей, как раз как вы Крым отхватили, теперь ты не можешь себе новый телефон купить даже. Блять, я даже не знаю, как с тобой разговаривать. Да так и разговариваю, слушай, ну просто я понимаю, что тебе нравится притворяться дурачком, который ничего не понимает, что происходит. Я просто хочу да, тебе объяснить, не говори, чтоб... что... Ты дурачок, который знает все, но не знает... Да, ничего. да все понятно, послушай, я... Пока при хорошей гриль, как она. Да, да не подгораю, успокойся. Я просто хочу тебе объяснить, что а ты э, с, сидя, а да, да. Да, послушай, сидя в России, куря самые дешевые сигареты без кондиционера, ты заплатил за Крым, Это за да. Крым, за эти 4 года ты платишь за Крым пол своей зарплаты. Поскольку, да, поскольку рубль обвалился вдвое, соответственно, все ваши деньги обесценились вдвое. Да, да. да, поэтому ты не можешь купить себе ни кондиционер, ни сигареты, ни <связывающие> телефон, хотя санкции на тебя, конечно же, не влияют. Ну, я выхожу на работу пешком, как Сусанин, встаю в три, чтобы дойти до... И... Ну, конечно, ты же улицы подметаешь, конечно. <связывающие> <связывающие> да, да. <связывающие> <связывающие> я мусорщик, точно. Я каждое утро встаю и два а в новом районе, где живут новые русские, они чуть побогаче, вот там в мусорных контейнерах есть еда, можно поесть. Слушай, а те, я вот хотел спросить, ты телефон показал только той стороной, потому что экран разбит у тебя, да? Сто процентов там трещина через весь. А, да, да, да. За четыре года уже есть, и а не одна. Ну ты не стесняйся, ничего. Ребята, вам, россиянам, надо привыкать, просто через какое-то время вам, ну и телефон даже этот будет казаться для тебя роскошью. Сто пудов стопудово Но ты будешь все время кричать, что это все врут, Путин молодец, и это все украинцы наговаривают, конечно. Это украинцев облучают. Да, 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 именно, именно. Мозга отсутствует, его как такового -то особо не было. А теперь его нет совсем. Я, я рад, что ты настолько, ну, к себе, э, как это сказать, э, ну, ну подтверждаешь, что мозга нет у вас. Я рад, что вы это понимаете. Даже у вас-то нет этого, однозначно. Там у вас баба. нет. Нет, так, так я не понимаю. Слушай, ну вот, давай, смотри, вот у нас мозга нет, ты говоришь. Но по факту э, у нас впереди НАТО, э, европейская интеграция. Я э, Говорю, что Украина это... ждет, но это не зависит от Украины. То есть это, Пос, послушай вас, ну, если отосятся э, НАТОвские там страны, Евросоюз вас возьмут. Не, вас вам взяли, да, Мира в Нет еще. Ну, у нас пока и безвизовый режим. Мы ездим туда, как себе домой. Да, да, да. Вот. Безвизовый режим еще есть. Над, ну, Уже берем. есть, они еще есть. Вы, кстати, просите, что вам дали с 2000 -го года. Путин просит, чтобы вам дали безвизовый режим. Не дают? Да, ну вы же дикие люди. Конечно. Голые, потные, посмотри на себя. Да, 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 да. Поэтому, ну, вот по факту, у кого мозга нет? Если у нас только благо получается от этого всего, а у вас получается только да, же, ну, да, да, да. разруха, нищета. Да ты что? У вас электричество вообще дают в городе? Ну, ты же видишь, все ярко, красиво. Не то, что у тебя, как у негра в жопе. где-нибудь там во дворе стоит. С чего <связан> бы это? Я <связан> тебе расскажу. А <связан> чего ты решил? Пос... Послушай, у нас строится, от... у нас, во-первых, есть атомная электростанция. Вот у нас строятся сейчас солнечные электростанции, прямо целые поля. Мы, все, мы переходим на солнечную энергетику. Это же вы там привыкли из дырки в земле качать нефть и ее сжигать. Все, все, на все, на что вы спол... А потом этим же дышать. Потому тебе и жарко, потому что у вас электричество от вашей горелых жоп. Ой, в смысле, от сгоревшей. Торфа, да. там, что там у вас... Я помню. Угля, да. Да. Взгрустнул ты, да, как-то? Да. так А так смеялся, так смеялся. Слезы на глазах, слезы на глазах. Сейчас, наверное, пойду... Да это пот, это пот, не так, берись повешу. Не бери близко к сердцу. Это мыло нет мыла на глазах. Ты скачай, скачай на свой Sony Xperia приложение вентилятор. И включишь, будешь дуть на себя телефоном. Вот так будешь махать. Я понял. Ну давай, успех вам. Как там говорил Медведев? Денег нет, но вы держитесь. Точно. Показать, День. за что держаться тебе? Покажи. Как, как медведев. он так, в тот же момент не показали, он так ширинку растил, говорит, денег нет, но вы держитесь. Я показал, за что держаться. Так а? что держитесь, давайте, свинорусы. Это было в тот момент, когда да, обучают, да, да, обучают, да, да. Держитесь, и, да, держитесь, свинорусы, да. Потными ручками сами держитесь. информации в мире. Покрепче, покрепче держитесь. Показательный чувак, показательный, херовый звук у него, ребята, вы понимаете, это же с бересты очень трудно выстругать микрофон, но показательный, я рад, что вы вытерпели это все, эту. это их политика, что вы понимали. И так будет все дальше. Чем дальше будут они влазить в жопу, тем дальше они будут это э, отрицать. Это период отрицания всего. Они ничего не знали, мы не в курсе, нас обманывали, вас там врут, вам там э, врут, нам врут, всем врут. Короче, мы тут ни при чем это все Путин. Ну ничего, мы им будем напоминать и про доллара за 30 рублей теперь по 60 и за все остальные достижения так что ребята не забывайте позвонить своим родственникам и напомнить им как бы кто чего и и как кто кому чего должен